Так, и я вижу, что я в эфире. И я добавляю даже... очень мне хотелось, да, personal license. Так, хорошо. Ну, не буду сейчас... так, должно у нас получиться сейчас, у меня должно получиться сейчас вещать сразу на 2 ресурса. Посмотрим сейчас, как у нас с этим получается, да. И я уже в эфире, я так думаю, сейчас я проверю. У нас сегодня с вами заключительное занятие по китайской метафизике в рамках марафона. Так, хорошо. Ага. Одну еще минуточку. Тестирую еще одну возможность выходить в эфир сразу на несколько ресурсов. И мы сейчас посмотрим, насколько у нас это получается. А теперь я с вами, друзья, и мне очень хочется сейчас вас поприветствовать, да, и рассказать о чем у нас сейчас будет. Я сейчас посмотрю, так, у нас что публиковать, я размещаю в эфире, все, по идее, должно быть. Онлайн-марафон «Фэншуй нет» начало прямую трансляцию. Я вижу, что мы вышли в эфир, все замечательно. Очень надеюсь, что вы меня слышите, что вы меня видите. Проверяю на всякий случай нашу трансляцию, да, для того, чтобы она у нас была, для того, чтобы у нас все работало. И после этого буду в эфире. Вижу, что лайв, все есть, уже один просмотр какой-то есть. Проверяем голос, все работает замечательно. Все, да. Прекрасно, друзья. Ну что, присоединяйтесь, пожалуйста, к нашей картинке. Сейчас я еще включу плюс экран, чтобы вы видели другую картиночку, да, и начинаем. Сегодня у нас одна тема. Это красивая такая тема, называется она «Лунная соната вашей души». Сегодня вечером у нас большой эфир с вами. Я постараюсь выйти в эфире сразу на несколько ресурсов. Да, я думаю, что у нас получится. И эфир этот у нас про то, как вообще мы работаем в китайской метафизике. Сразу делаю такой акцент. Всем, кто сегодня на нашу почту или в сообщениях под этим видео, почта indigovечер@gmail.com. Все, кто вышлет нам свои даты, первые 5 человек, да, дату рождения с местом рождения и с часом рождения. Прямо в прямом эфире мы рассмотрим вас по разным системам. Это очень интересно и наглядно. Вы заодно послушаете себе. Будут такие везунчики. Сегодня в 20:00 по Москве будет у нас трансляция. Трансляция будет идти на канале YouTube одновременно. Да, и плюс ко всему прочему еще уберу я звук с телефона, чтобы нас не отвлекало ничего. И плюс еще будет точно так же трансляция идти и в формате в нашем в нашей группе, да. Теперь, мои хорошие, у нас будет розыгрыш, я напоминаю, да, но розыгрыш мы немножечко оттягиваем еще. Розыгрыш мы проведем с вами завтра, хотя сегодня он у нас заявлен, потому что завтра у нас еще будет один эфир, тоже вот такой же с разбором карт, чтобы большее количество людей могли в этом поучаствовать, и плюс те, кто не могут сегодня присутствовать онлайн. Сразу скажу, что разбирать будем только тех, кто онлайн, друзья. Те, кто первые сбросят свою информацию, да, и те, кто плюс ко всему прочему еще будут онлайн. Это важный факт. Вот тем тогда повезет. Тогда мы разберем прямо, поможем, подскажем, да, особенно если вы в этом тоже разбираетесь, учитесь, вам это будет полезно. Я сейчас хочу найти картинку красивую поставить, чтобы у нас вот она, да, нашей темы сегодняшней. И прямо у вас на глазах вот меняю немножечко расположение, надеюсь, что вы это видите. Сейчас закрою себя на время и даже сделаю вот так, да. Ну что, вот так у нас выглядит сегодня наша тема, как звучит ваша стихия личности. Вот таким вот образом вы сегодня немножечко узнаете новенькое о себе. И мы сегодня с вами, как я уже сказала, немножечко такое растерянное у меня в начало, да, потому что всегда технические моменты немного выбивают. Но я думаю, сейчас мы с вами втянемся. Организационные еще моменты. Итак, поехали. Мы с вами разобрали бадзи. Да, мы говорили о том, что в бадзи у нас все строится на том,
что есть 4 столпа судьбы по году вашего рождения, по месяцу, по дню и по часу. Важно знать час. Есть системы, где час можно не знать. Вчера мы как раз об этом говорили. Очень стройная, очень мощная система, попадающая точно в цель. 9 дворцов, да, астрология 9 дворцов. Она хороша там, где вот, ну, ни в какую невозможно восстановить час. Не только этим она хороша, она, в принципе, очень здорово дополняет очень многие инструменты, да, но тем не менее, если у вас не получается, вот не знаете вы час своего рождения, такое бывает, или какие-то спорные моменты, мало того, есть еще понимание того, что есть люди, которые родились, например, в самолете, в поезде, то есть как вот сказать, где родились, ну, поезд еще проще, все равно он по земле, а самолет в каком таком городе, да, где, к какому времени привязывать рождение человека. Вот такие спорные моменты очень хорошо рассматривать все-таки по системе 9 дворцов. Дальше. Мы говорили, что есть Тимень, глубочайшая система, которая дает вам понимание о том, что, каким образом корректировать вообще вашу судьбу, вашу карму, вашу астральную такую вот удачу, да, с помощью энергии Земли. Вчера у меня прошел очень мощный мастер-класс, сразу говорю, серьезно мощный, да, где мы еще разбирали талисманы Тимень, которые, ну, мега просто такие серьезные. В чем у них получается преимущество? В том, что вы берете вот то, что вы нагуляли в пространстве свою удачу, вы ее еще плюс получаете зафиксированную, да, в написанном виде. И это невозможно воспроизвести, это делается рукой мастера только. Вот, и тогда вы, соответственно, плюс активируете этот талисман, вы его получаете, вы с ним работаете, и дальше вы либо защищаете свое жилье, либо на деньги вы делаете эти талисманы, чтобы к вам изобилие в дом шло, чтобы направить поток денежный к вам вот в ваши двери, да. И вот это, с этим очень здорово справляются активации цемень, с этим очень много активаций работает и фэн-шуй тоже, да, в вашем пространстве. Очень здорово, когда вы выходите на уровень определенный, где вы начинаете совмещать то и другое, где вы понимаете, что вы делаете. Вот в одном из недавних занятий по нашему большому курсу «Деньги идут к вам» мы разбирали, например, вот сейчас я прям получаю такие отзывы, там, Анна, я вас обожаю, боже мой, какие вещи вы даете. Очень такая комплексная тоже активация на продажу имущества, и причем имущества именно жилого. Что здесь такое? Вы делаете некие манипуляции, да, для того, чтобы достаточно быстро у вас ушло, люди пришли, ваши покупатели, причем приходят покупатели и за большие деньги даже покупают, да, просто покупают, то есть бывает такое, что продать невозможно очень долго. Но это все проза жизни, это все такие вещи, которые корректируются, все это делает китайская метафизика, плюс еще наши мысли, наши мозги, да, плюс личная энергетика, естественно. Но где брать энергетику, как не у Земли, да, где не брать энергетику, как не у звезд и у высших сил, когда нам нужна помощь. Вот, собственно, об этом мы и здесь все время говорим. Что такое Наинь? Наинь – система, которая еще больше дополняет. Мы еще не разобрали одну систему, на самом деле их много, да, есть система Шинкун, есть Вэйдошу, есть еще там очень-очень, я даже не буду их всех там перечислять, да, вот мы разбирали с вами немного, касались и дзин, есть еще ряд таких, вот в дзин, предположим, в книге перемен 64 гексограммы, да, есть 84 гексограммы, там немножко другие, там не гексограммы, там совершенно другая такая система, но интересная тоже, то есть на самом деле этих вот исчислений просто огромное море, и в них, конечно, можно утонуть, да, лучше в них не тонуть, лучше постепенно. Я уже говорила вам, что начинать новичкам я рекомендую совсем-совсем нулевого курса по бадзи, и вот только сегодня мы обсуждали со Светой, что мы запустим вот такие вот ряд сейчас тренингов совсем-совсем для новичков по символической оплате. Вот те, кто в группе, мы имеем преимущество. Те, кто в группе ВКонтакте, и те, кто нам напишут на почту, потому что, ну, кто нас смотрит, например, на канале YouTube и не имеет доступа в ВКонтакт, например, Украина или кто-то вот по в силу разных политических даже соображений, да, у вас просто нету контакта, предположим, вы не можете ВКонтакте присутствовать и нас слушать. Соответственно, пишите нам, вам тоже будут вот спецбонусы. Все остальные, пожалуйста, ВКонтакте, если вы хотите обладать определенными привилегиями, потому что курсы для новичков пройдут в закрытых группах,
И мы будем брать только тех, кто у нас в основной группе по вот марафону, да. Группа существует дальше, мы в ней будем очень еще много выкладывать информации, для вас будут открытые уроки, для вас будут активации, для вас будет очень много разных всяких секретов, да, кто особенно, причем как для новичков, так и для углубленно изучающих вот все эти темы. И плюс вкусные предложения, конечно же. Вас ждут подарки, как мы и говорили, поэтому подписывайтесь, друзья. У вас с правой стороны есть форма подписки. С правой стороны называется «Получать полезности», да, подписаться. Вот нажав на эту кнопочку справа в группе ВКонтакте, вы уже становитесь подписчиком, где вы получаете наши активации лично на почту, где вы точно так же будете получать приглашения лично на закрытые наши мероприятия. Поэтому подписывайтесь, не бойтесь, никакого спама никто вам слать не будет. Пользоваться этим мы будем исключительно в теме фэн-шуй, только для того, чтобы вам было приятно и чтобы вы не упустили информацию. Я допускаю, что не всегда вы можете зайти в группу и отслеживать все то, что мы делаем, согласитесь. Поэтому для удобства вот таким вот образом мы поступаем, приглашаем вас, и вы, соответственно, можете быть всегда в курсе, друзья. Это все еще организационные моменты. Теперь в конце я еще расскажу, да, кое-какие организационные секретики. А сейчас, мои хорошие, давайте разберем наин. Итак, мы назвали вообще лунная соната. Почему? Потому что я сама в прошлом занималась на фортепиано, я обучилась в музыкальной школе, и мне прочили такое большое музыкальное будущее. Я собиралась идти в консерваторию поступать, будучи еще 14-летней девочкой. И, в общем, достаточно такие серьезные уже были планы. Да? Я играла серьезные произведения Рахманинова, там, сразу быстро в голову и не приходит из последних таких, да, Бетховена, Баха, понятное дело, всю классику, и были современные вещи. Так вот, из там Рахманинова последних уже лет таких, такие достаточно весомые, да, известные достаточно вещи, там, проведет до минор, помнится мне очень хорошо, да, или там Полишинель, интересная вещь такая тоже, но это вот вспомним, называется «Все». И если вы музыкант, то вы особенно хорошо вот проникнетесь в эту тему. Если нет, то не важно. Смысл в чем? В том, что вот вся стройная система предполагает, что ваша личность может звучать. И это факт. Говоря о том, это вообще одна из моих любимых самых тем, говоря о том, что все вокруг нас излучает энергию, да, и, собственно, нота излучает энергию, любое звучание, что-то мы не улавливаем ухом, что-то улавливаем в зависимости от частоты вибраций, правильно? И есть даже, опять же, выкладки достаточно такие ученых, такие математические, да, где четко абсолютно посчитано количество вот этих самых там герц. Я не могу сказать, что я в этом спец, честно вам скажу. Вот, но говорю, что когда вы вот понимаете суть вот эту вот, что как только слабее уровень сигнала, вы его не улавливаете ухом, да, но он-то все равно идет. Как только он сильнее, вы его улавливаете. Если он еще там, например, звонче, тоньше, то и совершенно звучание выше, да, и так далее, и так далее. И вот и ваша личность тоже звучит. Единственное, что она звучит не просто одной ноткой, а она звучит целым оркестром, я бы сказала так, да. Почему? Потому что, ну, у вас, представьте, сколько клеток, по сути, каждая издает свое звучание. У вас сколько мыслей, у вас сколько вибраций энергетических, сколько посылов, сколько эмоций. Человек очень сложное существо, да. И вот система наинь, она предполагает считывание информации на тему того, насколько самые ваши основные 4 аккорда, 4 столпа судьбы вообще гармонично звучат. Давайте немножечко с вами с этим разберемся. Я открою презентацию. Итак, музыкальная гармония. Какое отношение вы к ней имеете? Ну, такие веселые слайдики. И вот у вас перед глазами верхние столпы. Это стихии, да, с которыми мы не раз сталкивались в бадзи. Дерево инь, металл инь, вода инь и огонь инь. На самом деле здесь выбраны они исключительно просто в качестве картинок, и потому что мы дальше рассматриваем конкретный пример с этими стихиями. Каждой стихии принадлежат ноты, да,
Ну, вот я вам сейчас даю информацию прямо из такого платного курса, да, вот это у нас было прям в курсе по коррекции на 2017 год, большой курс, все материалы уникальные, удивительные и дают полное понимание системы. Еще раз повторюсь, что все, кто прошли этот курс на сегодняшний день, начиная с уровня новичок, уже консультируют сами, друзья. Поэтому я вот прям рекомендую, кто хочет обрести новую профессию, кто хочет познать эту систему для себя, для своих родных и близких, кто хочет познать тех, с кем вы находитесь, с кем вы оперируете, с кем живете, с кем работаете, с кем сделки заключаете, с кем знакомитесь, да, то есть на самом деле тут вот просто вот ключ к пониманию очень-очень многих вещей жизненных, да, ваших каких-то вопросов, и опять же коррекции. Самое главное, что все можно корректировать. И вот согласно НАИ, получается, что у каждой нотки, смотрите, нота ми, да, имеет стихию дерева, нота ре – стихию металла, нота фа – стихию воды, нота соль – стихию огня и нота до – стихию земля. И получается, что у нас основные до, ре, ми, фа, соль ноты до мажора классического расклада, да, кто изучал сольфеджио, помнит, как это было ужасно в музыкальной школе, когда ничего в голове не укладывается, какие-то тонические трезвучия и все такое прочее. Но это все просто. На самом деле, с точки зрения гармонии, существует действительно понятие тоническое трезвучие. И если взять там элементарную, это все база такая, да, то есть смотрите, на самом деле любая система, она является прообразом, да, любой другой. То есть мы говорим об одном и том же на разных языках, разными инструментами, разными словами, но суть мироздания, она едина везде. Возьмите вы классическую астрологию, возьмите ведическую астрологию, возьмите нумерологию, возьмите там тарологию, рунологию, что хотите, да. На самом деле везде вы будете сталкиваться с одними и теми же законами. И чтение происходит где-то удобнее, где-то менее удобно, где-то вы чувствуете сердцем, читаете, где-то вы обучаетесь, изучаете, где-то вы познаете некую грамоту для того, чтобы считывать из пространства информацию, где-то вы просто считываете, потому что вам это дано. Хорошо, когда вы владеете несколькими инструментами, чтобы заключить вот эту картинку в объятия, да, больше вот в себя ее впитать и больше вот этих вещей вот познать, потому что чем больше вы знаете, тем больше вы понимаете, чего вы не знаете, да, как говорил великий Сократ, я знаю, что я знаю, что я не знаю, да, вот. Итак, философию в сторону, каким образом дальше мы поступаем. И смотрите, что интересно, и с точки зрения музыкальной грамоты, тоническое трезвучие, если мы берем там до мажор, да, это до ми соль. До ми соль это классическое, то есть никакой какофонии, никаких у нас не будет там всяких разных звяканий, гуканий и так далее, да, но вы-то можете звучать не в классике. И всего-то 4 ноты, хитрые все-таки китайские мудрецы, да, и почему-то не 5 нот, не 3 ноты, а именно 4, которые по сути по своей все равно дают у нас где-то повторы, где-то подряд все, и получается такой вот звук, да, если все вместе взять, сыграть на фортепиано 4 ноты подряд, вот просто бряк такой будет. Уходим от музыкальной лирики теперь немножечко, да. Теперь смотрите, ну вот у нас до ми соль, что в тоническом трезвучии, что в басовом ключе, что это левая, правая рука у нас. Это сложная схема, я сейчас не буду вас сильно утруждать, это просто я углубляюсь чуток в музыкальную основу, да. И вот здесь у меня еще, я давала такую интересную параллель, проводила в курсе, когда вела, вот именно по НАИН, где я давала этот урок. Посмотрите, есть еще один из символов классического рейки. И вот что интересно, друзья, что на самом деле вам не напоминает этот символ, первый символ, да, второй ступени рейки, например, скрипичный ключ. Вот кажется все-таки, что странно, что считывается из пространства одна и та же информация, да, все-таки вот мы все равно говорим об одном и том же на разных языках, разными черточками, в разные стороны смотрящими, но факт остается фактом. Итак, идем дальше, хорошо. Давайте представим теперь себе ближе уже к теме, да, вот что у нас есть девочка, которая родилась, например, вот в моем городе Ростов, просто пример, который был выбран случайно однажды 4 апреля 2017 года в 14:41, вот так случилось. Так вот мы выбрали просто дату, да, какова ее личность, вообще что ее ждет.
И на самом деле вот по этой системе всего лишь зная один урок. Конечно, тут информации гораздо больше, но просто даже вот при предварительном таком знакомстве вы уже можете поднять и понять вообще информацию, да, кто вы по сути, каково ваше предназначение, куда вам идти дальше, что вам делать с этим, кто ваш друг, да, стоит ли с ним вообще там спорить или все-таки с ним быть мягче и так далее, и так далее. Эта же система даст вам понимание, какие для вас полезные элементы, какие нет, потому что, опять же, еще раз говорю, есть вещи, где немножко непонятно. Вот Бадзи рассматривает полезность, неполезность, там все очень глубинно, но, с другой стороны, вы скажете, странно, все здесь работает, все в порядке, да, и вот это вот опять дополнение, которое вас возвращает к пониманию себя. Итак, вот такой расклад у нас у девочки, вот 4 столпа, да, не обращайте внимания там на 7-го убийцу, духи наслаждения, личность, склонность к богатству, это уже в курсе, ну, даже для новичков вы уже с этим разберетесь, что это значит и почему вообще здесь все так написано. Вообще у китайцев очень интересные названия всегда, да, особенно переводы, и они, конечно, могут немножечко пугать, вводить в заблуждение, но, тем не менее, не пугайтесь, они очень легко потом расшифровываются, и все очень быстро становится на свои места и раскладывается на полочке. Итак, наш год, смотрите, сейчас огненный петух, как видите, да, то есть мы 2017 год берем, у вас здесь будет ваш год, какой-то другой месяц, у нас был апрель, кролик, и, соответственно, еще водяной кролик, да, по дню. Девочка, это я вам показывала, как искать себя, вам говорила вчера, что очень важно себя найти, потому что вам прогнозы скоро читать про себя, и по стихии вы будете читать себя. Вот это металл инь, кто-то из вас будет вода ян, кто-то огонь ян, огонь инь там, и так далее. И вот я даю прогноз на август именно для каждого из вашего вот этого значка, да, стихии по дню рождения. Обратите на это внимание, пожалуйста, в предыдущих уроках поподробнее об этом. И здесь металл инь на петухе, да, смотрите, у нас задваивается петушок, потому что петух у нас в этом году значок, да, и плюс еще по дню девочка имеет такой значок. Ну и плюс ко всему прочему еще дерево инь на козочке, да, это по часу. По сути, опять же, возвращаясь к Бадзи, мы можем много о девочке рассказать, просто даже имея вот эти 8 клеточек, да, 4 столпа этих, небесные стволы, земные ветви, тут очень много информации. Как она будет себя проявлять во внешнем мире, что скрыто у нее внутри, на сердце, на душе, как она будет проявлять себя со своими родными, бабушками, дедушками, напоминаю, да, как она с друзьями будет себя вести. Тут полностью уже вся информация прописана. Кто для нее будет муж, как она с ним будет существовать, будет ли она замужем, может быть, у нее будет не один брак. То есть на самом деле вот здесь даже просто в этих 4 клеточках уже очень-очень много информации. И вы этому можете научиться сами, причем не сложным путем, друзья. Все главное поддается логике. И вот так, если бы мы представили себе, теперь давайте рассмотрим с точки зрения наинь, да. Итак, всего существует 60 вот таких комбинаций. Что такое комбинация? Ну, вот огонь на петухе, кролик на, там, вода на кролике, металл, инь на петухе, дерево инь на козе. Вот это вот и есть пары, да, комбинации. У вас у всех всегда будут комбинации. И в системе наинь, или еще называют 60 дзя-дзы. Почему дзя-дзы? Потому что дзя и дзы – это крыса и свинья. Я могу сейчас что-нибудь напутать, да. Не крыса и свинья, это дерево ян, да, и животное, соответственно, это уже пара у нас, первая пара и крыска. Вот, соответственно, вы когда смотрите на эту пару, отсюда таких вот 60 пар у нас, поэтому мы и берем их для расшифровочки. И у каждой пары есть своя характеристика, и она настолько точна, то есть есть масса примеров, где вы просто берете карту шоу-звезды и рассматриваете по этой системе попадание на, вот знаете, вот в яблочко. И как это здесь, например, проигрывается? Смотрите, у нас девочка по дню, по личности, нотка ми, да? Вот прям я ее нарисовала, для вас тут изобразила, потому что сочетание металл инь на петухе дает ноту ми. И вот наше простое такое, пока кратенькое такое описание. Жизнь может изобиловать трудностями, если нет поддерживающих стихий. Да? Лучше идти в гуманитарном направлении. Представляете, какая вообще подсказка?
человек только родился, и вы можете сказать: фу, да ерунда, подумать, что здесь можно вообще написать. Нет, потому что, по сути, эта девочка может сталкиваться действительно с кучей проблем, если она, например, выберет другое направление. А такое чаще всего и бывает. Предположим, она родилась уже с таким талантом в гуманитарном направлении, а родители, предположим, медики, и они будут прочить ей все время и говорить: вот, медицинскую давай, а это не ее. И сколько таких ошибок мы делаем. И здесь очень интересно рассматривать деток тоже, да, вот в любой системе на самом деле, когда вы уже понимаете, с чем ему дальше дать попробовать иметь дело, да, в какую сторону, где у него больше душа будет лежать, для того, чтобы пустить его в мир, как ему вот велено, да, сверху, как ему суждено, а не как вы захотели. Потому что чаще всего здесь, конечно, мы идем против судьбы ребенка и, в общем, сами того и не ведая, да. Хорошо. Ну и взрослые тоже оглянутся назад, иногда думаешь, что вот сколько раз было такое, что я консультирую человека, а потом он говорит: боже мой, вот надо же мне было бросить институт военный, у меня же все, мне же это нравилось, я бы сейчас такую карьеру сделал. Если бы до кобы во рту росли грибы, да, был бы не рот, а целый огород, здорово, конечно, вот туда вот оглядываться назад, но после этой консультации он вернулся к военной службе, хотя он это в принципе не рассматривал. И сейчас у него жизнь начинается заново и начинается очень стремительными темпами, потому что это действительно его. И вот удивительным образом действительно здесь подсказки, друзья. Вот везде здесь подсказки на каждом шагу, потому что это про вас. И это вот про вас больше, глубже некуда. Еще раз говорю, это если вы особенно консультант, вы имеете доступ к личности человека, да, вот даже на таком уровне тонко высоковибрационном. Итак, не очень сильны как предприниматели, то есть нечего сразу человеку навешивать, что она будет там впереди планеты всей. Динамичная, да, активирует все время, подталкивает жизнь к участию в разных каких-то делах, и плюс еще в центре внимания человек будет любить находиться. Но тут сразу скажу, что у нас цветок персика еще здесь, да, еще раз повторюсь, кто в курсе, мы скоро выложим для вас урок по цветку персика, следите, в этой же группе будет урок, как активировать. В сентябре у нас самые сильные персики. Персики мои любимые, у нас самые сильные персики в сентябре. У кого петушок полезный, у кого не полезный, пишите нам проконсультироваться, да, приходите, у нас целая команда, вам помогут очень быстро, поэтому приходите, мы сделаем экспресс-консультации еще для того, чтобы вы могли узнать, например, кто вы по цветку персика. Или смотрите сами, я показывала уже уроки, вы можете заказать полную консультацию, вы можете заказать коррекции, да, вы можете заказать коррекцию по фэн-шуй, по цене, активации на ввод личные. На самом деле все абсолютно доступно, и вы действительно получаете клад для коррекции своей жизни, особенно если у вас предстоят какие-то серьезные мероприятия в жизни. Итак, идем дальше. Вот такая картинка получается у этой девочки в целом. Потому что мы же смотрим почему-то только по дню, да, это личность, я согласна. Но еще у нас есть целых 4 составляющих этих личностей, еще 4 ноты. И вот получается ре, ми, ре, соль, да, ре, ми, ре, соль. Вот такое вот у нас получается звучание этой девочки, ну, достаточно какофоничное звучание, то есть не можем мы говорить, что прям 100% гармонично, есть с чем работать, есть что добавлять, есть задвоение по энергиям, да, и так далее, и так далее. Здесь вы уже тоже можете наглядно это видеть. Все просто, все на самом деле просто и все очень вкусно. И дальше вы уже смотрите, причем по вот этим моментам вы еще четко можете видеть, опять же, по здоровью, например, какие, да, идут сразу перекосы, потому что, еще раз говорю, перебор в энергиях, в стихиях или недобор – это все про то, что в некоторых органах у вас могут быть проблемы. А проблемы эти можно либо чистить, нейтрализовать стихию, соответственно, ослаблять, если у вас чего-то много, либо же добавлять, если чего-то нету, потому что орган страдает на энергетическом уровне в частности. И тоже мы будем с этим иметь дело, будем разбираться. Но сейчас по порядку есть целый мини-тренинг на эту тему, где четко даны рецепты вам, чем чиститься. Если у вас какие-то застойные моменты, вы сразу сами отсканируете, где что и как очень быстро сделать баланс. Потому что с точки зрения китайской вот темы всей, да,
вы рождаетесь с определенным запасом силы и энергии. Если вы по жизни неправильно расходуете, если у вас еще плюс перекосы по рождению в разных стихиях, в разных органах, то вы постоянно подвергаете опасности один или два органа, предположим. И раз они у вас все время в опасности, плюс вы еще неправильно действуете, потому что вы не знаете как, незнание не освобождает от ответственности, то, собственно, вы как бы и жизнь свою делаете более короткой, сами того не подозревая. Почему? Ну, потому что вы не знали, что, оказывается, здесь вот не надо было идти против ветра, да, здесь надо было подключить, например, и добавить себе там немножечко водички, потому что у вас там засуха, условно говоря, я сейчас говорю образами, понимаете? И если у вас, предположим, воды не хватает в доме, воды не хватает в теле, воды не хватает в пространстве на уровне энергетическом, на уровне физическом, физиологическом, на уровне мысленном, то у вас с этой засухой, понимаете, да, там деревце помрет, там что еще произойдет. Ну, в общем, я сейчас говорю, еще раз говорю образно, хотя по большому счету дерево, например, без воды, да, дерево – это печень. Делайте выводы. Вода – это почки, да, огонь – это сердце. Делайте выводы, друзья. Я говорю немножко витиевато, потому что здесь невозможно вот все взять и выложить и донести. Это действительно огромное количество трудов, в данном случае моих трудов, которые по поводу того, чтобы донести до вас информацию, изложить для вас ее понятно, переработать самой, да, ее пройти, через себя пропустить и так далее, и так далее. Поэтому вот для этого мы сделали упрощенный формат для вас, чтобы вы уже сейчас в эту тему вошли, чтобы вы начали в ней уже разбираться, начали ее понимать, и чтобы плюс вы еще могли сейчас поучаствовать в распродаже и приобрести, если не весь курс, то разрозненные уроки, те, которые вам интереснее, за абсолютно реальные вознаграждения, да, скажем так. Ну что, мои хорошие, идем дальше. Да, итак, вот у нас нотки получились. Давайте теперь сложим все в одну картинку. Итак, вот она, наша девочка. Мы с ней уже с вами немножечко знакомы по предыдущим слайдам, по вот этим 8 квадратикам, как я это называю, для всех новичков. На самом деле это 4 столпа судьбы, да. И давайте посмотрим. Итак, у нас вот, посмотрите, ну вот внешнее такое проявление, да, то есть если мы говорим, что девочка по году, кто, вот не буду больше сейчас сдавать позиции, потому что вы сейчас поймаете идею, а мне это невыгодно. Я так шучу, да. Потому что на самом деле это очень глубинные знания, и, конечно, с ними нужно разбираться. Да? Сейчас вы их просто не усвоите, если вот так вот. Но, смотрите, опираются в решениях на интуицию, не навязывают свое мнение другим, не очень подходят как руководители, чувствительные, сентиментальные, очень хорошие учителя. И вы уже получаете некую подсказку. Но в этой подсказке кроется еще кое-что, потому что у нас у каждого столпа есть свое значение. У каждого столпа есть еще вот свои ключики, да. Если мы, например, рассматриваем 3-й столб по месяцу, это столб карьеры вашей. Давайте посмотрим. В характере много общего с предыдущим описанием. Да, предыдущее описание здесь не включено, потому что здесь мы выбрали только это, там для другого значка. Трудно переубедить в принципиальных вопросах. Человек достаточно упрямый, да, человек достаточно настойчивый будет. Нужно много аргументов, чтобы изменить точку зрения. Да? Внутреннее спокойствие могут очень быть эмоционально внешние. Смотрите, получается картинка такая, сама по себе активная девчонка, да, будет. Дальше она будет такая за справедливость, за какие-то там бороться. На работе уже можно понять, что достаточно много у нее могут быть, может быть, вопросов за счет вот этой эксцентричности, хотя внутри остается абсолютно непоколебимый человек, а внешне она может там проявлять некие и даже себе вредить этим. Соответственно, делаем вывод, да, как сделать так, чтобы, тут еще видите, земля, вода, дерево не полезно. Что это означает? Это означает, что на работе все-таки вот эту вот ее эксцентричность эту лучше спрятать в себя внутрь, да, и не показывать, потому что она может сама рушить себе, создавать проблемы, отношения таким образом портить. Мы читали с вами по личности, и плюс еще у нас столб часа, который говорит о очень многих моментах. Здесь у нас сокрыто все самое-самое-самое. И здесь надежные, умеет выслушать. Это добрый значок, потому что дерево, да. Часто готова помогать, бежать. Если кто бадзисты уже у меня и смотрят, сейчас меня слушают, вы поймете, насколько ценно это дополнение. Потому что часто мы сталкиваемся, дерево, доброта.
акт заботы о внешнем мире, акт заботы обо всех на свете, здесь человек готов помогать, да, но углубление какое идет, скорее морально, чем реальными действиями, да. И когда этот человек знает за собой такое, то, соответственно, ну, непонятно, что ценнее. Опять же, вопрос полезности. Опять это не очень полезно. Может быть, иногда сделать одно действие, чем там словами поддержать, да, которым люди просто могут не верить. Из этого тоже она может наступать на определенные грабельки. Любительница свободы, может смириться с ограничением, да, может быть добросовестным работником, здесь у нее полезность стоит, да, благоприятная земля, вода, и земля у нас земляной знак коза, соответственно, получается, что для нее полезно быть добросовестным работником, быть честным работником, и, соответственно, здесь она себя и будет проявлять, и будет вытягивать многие конфликты таким образом. И смотрите, на самом деле мы сделали с вами, вот, то есть если вы приобретаете, предположим, этот мастер-класс, он сейчас в большой распродаже, даются все описания всех вот этих характеристик и понимание того, как анализировать. Вы уже получаете ключ, колоссальный ключ к себе, к тому, как проявлять себя, где лучше, где не стоит. Мы всегда с Светланой на связи, мы всегда поддержим, подскажем, поможем, плюс наша команда работает очень четко по часам, да, я имею в виду в плане временном. Вы можете задавать любые вопросы, чтобы откорректировать. В нашей группе здесь же мы будем проводить практические занятия для всех, кто увлечен этими темами, чтобы вы вот разбирались дальше, чтобы вы задавали вопросы. А теперь, что касается самой непосредственно распродажи. Я вам покажу сейчас файл, который размещен уже сейчас в группе, да, и под этим видео тоже будет сейчас эта ссылочка. И вот посмотрите, здесь полностью все мастер-классы. Ну вот дату мы сейчас поменяем, потому что дата немножечко устарела, да, и сейчас была первая волна распродажи, мы сделали, совсем была цена, сейчас цена немного выше, но мы ее держим для вас. Сегодня и завтра, во время вечернего эфира, внимание, в этой распродаже будет еще очень мощный мега-бонус. То есть, помимо того, что у вас скидки до 50%, вы еще во время вебинара сегодня и во время вебинара завтра, проследите, пожалуйста, покупая один продукт, получаете один бесплатно на цену ниже этого или равноценно, да, как 1 + 1 = 1, да, вопреки всей математике. Итак, только во время вебинара, сейчас не действует, открывается эта акция только во время вебинара. Сейчас вы можете сделать предварительные заказы, завтра вечером мы снимем все эти предложения, все эти скидки с продажи, то есть завтра вечером уже все будет не актуально. По талисманам, друзья, обращайтесь, вчера талисманы прошли, имели такой хороший вес, да, мы сегодня уже начали их активировать, вам даются хорошие даты, мощные для активации, полностью инструктаж, как с ними действуют сами талисманы, талисманчики вы распечатываете, всего 2 талисмана у вас, один на деньги, второй на защиту, общую защиту. Защиту вы можете ставить как на семью, как на бизнес, как на квартиру, на отношения, да, там, на любовь, на все, что хотите, защита нужна, будем с вами честными. И, соответственно, вы заряжаете, делаете нехитрые манипуляции, здесь информация вся есть, переходите по ссылке и делайте заказы. Здесь полностью по всем курсам, да, астрология 9 дворцов, полный тренинг, и посмотрите, вместо 5900 всего 3200. Завтра к вечеру цена будет 5900. А если вы на вебинаре делаете заказ и оплачиваете сразу, то к ним еще один курс в подарок, да. Дальше, символические звезды. Дальше, цемень, карта рождения, как читать. Очень многие не знают, что можно анализировать карту рождения. Бадзи здоровье, бадзи деньги, бадзи отношения. Все разбито на отдельные уроки, которые вы можете, прослушав, уже иметь понимание. Вы можете заказать 2, получить 4, помните об этом, да? Дальше, фэн-шуй. Для тех, кто хочет все и сразу, есть специальный пакет, да, где вы полностью все вместе приобретаете, да, и стоимость этого пакета мы озвучим во время вебинара, где у вас еще будет, то есть полностью все инструменты, плюс тренинги, все. И приходите на индивидуальные консультации, друзья. На самом деле здесь действительно
как я вам рассказывала уже, вы можете посмотреть совместимость с вашим партнером, совместимость с вашим деловым партнером. И вообще, вот рекомендую изучать эту тему. Тема мега интересная, она бесконечная, она все время дает новые и новые вводные, все больше и больше открытий каждый день. Вы можете прослушать 3 раза урок, 5 раз, и каждый раз вы услышите новенькое, то, что вы раньше не усваивали. Но она при этом простая. Возьмите любую систему, я говорю, в принципе, про китайскую метафизику, и она действительно очень действенная, потому что когда вы ставите свечечку, пишите на свечечке 120 тысяч, и за эти 2 часа к вам приходит на карточку 120 тысяч, на себе проверенные друзья, это работает. Это работает, и еще раз повторюсь, как вот недавно одна клиентка мне писала, с тех пор, как я стала делать регулярные активации, у меня стоит очередь из клиентов, я уже не успеваю их просто всех, да, уже нужно команду брать, чтобы со всеми разобраться. Да, и я вижу изменения в своей жизни. Я цитирую наши сообщения из чатов наших, где у нас обучаются девочки и мальчики. Вот так вот обстоят дела. Итак, распродажа открыта официально. С сегодняшнего дня цены эти актуальны. Кнопки все работают. Делайте заказы при оплате. Ну, давайте так. На вебинаре и до окончания вебинара, да, у вас есть второй продукт на эту же сумму бесплатный в подарок. Вот, это очень ограниченное предложение, поэтому успевайте, эфир в 20:00 по Москве. О завтрашнем эфире, повторим, мы сообщим заранее. Всем пока-пока, с вами была Анна Премьера, Светлана Гавриченко, ваш онлайн-марафон. Мы завершаем, конкурс завтра. Для того, чтобы принять участие в конкурсе, смотрите, вы можете купить один продукт, второй получить бесплатно, и плюс еще выиграть третий. И все только за одну сумму, например, за 1900, представьте себе, или за 2400. В общей сложности ценность этих продуктов у вас будет на 20 тысяч, например. Вот так вы можете сделать, и это реальная абсолютно возможность. Итак, девочки, мальчики, у нас на стене, вы видите прекрасно, я открыла, да, в группе, смотрите, открытый онлайн-марафон, закрепленная запись с золотой рыбкой. Ей нужно поделиться этой записью. После того, как вы поделитесь, перейти на вашу страничку ВКонтакте. Перешли на вашу страничку и увидели это сообщение. Когда вы увидели это сообщение, вы взяли и закрепили его у себя на стене. Это делается вот так. Закрепить. И нажимаете закрепить. И у вас запись это будет наверху. Сегодня она должна у вас висеть. Именно по тем, кто сегодня это все делает, завтра мы проводим розыгрыш. 3 бесплатных мега-курса, да, мега-мастер-класса, все-таки правильнее сказать, по расчетам активации, где вы сами начинаете рассчитывать и знаете, как, где, когда ставить свечечки, как, где, когда знать свои направления, да, и плюс еще можете потом другим предлагать это, и это будет ваш заработок, соответственно, это ваш инструмент, это ваш подарок для тех, кто сделает вот эти непростые, несложные манипуляции, несложные вещи. Мы посмотрим, проверим и проведем розыгрыш. Всем пока-пока, до встречи, до вечера.